Оно долбилось в окно, но я не мог его разглядеть из-за того, что мое окно было мутным. Я понял только одно – это не человек. Его кожа была белой, а руки такие длинные и тонкие, что аж дрожь пробивает. Я услышал звуки сирен, подумал, что уже спасен, но окно треснуло. Трещина была поперек всего окна, а оно не останавливалось, все било и било в окно, как вдруг произошло то, чего я больше всего боялся, оно разбило окно. Я мигом пришел в себя и ударил его по голове той книгой, которую я взял. Но ему было все равно на удар, оно даже звука не издало. Я бросил в него книгу и потерял шанс на защиту. У меня было только одно спасение – кладовка. Я мигом рванул в нее и начал держать дверь, ведь у нее не было щеколды. Да и я думаю, его бы щеколда не остановила. Ведь оно выбило дверь с петель за 3 удара. Я отбежал от двери, и тут у меня появилась возможность увидеть его полностью. У него были длинные пальцы с когтями, а вместо глаз у меня были черные отверстия. Оно прыгнуло на меня и начало царапать мой живот с лицом. Но я успел закрыть лицо руками. Я уже слышал звуки выбивания двери внизу, я пытался крикнуть, чтобы они быстрее меня нашли, но не смог, ведь мертвое тело звуков не издает.